Сегодня отличная погода, но правда очень сильный ветер. Причем такой резкий, порывистый. Южный ветерок. Он облака как тащит. Вон они несутся со скоростью быстрее голубей моих. Вот небольшую стайку с верхнего вольера я поднял. Ничего себе, облака несутся. Изрядный ветерочек. И голуби мои поднялись хорошо. Хорошо поднялись. Причем тут много молодежи среди них. Все. Вот настолько они разбрелись. Ничего себе. Один он там вообще на верхотуре чешет. Вообще не, вот просто кто-то туда полетел к югу, напротив ветра. Кто-то над головой. Вон ходят. Мне не уследить, их плохо видно, они высоко очень поднялись. Так, ну ладно, отлично. Пойду займу свое место. Очень удобное для обзора. И будем дальше смотреть, что будет происходить. Но поднялись очень высоко. Молодцы просто. В мухе сейчас все. Красота-то какая летит, а, ребята? О, гуси полетели. Все. В теплые края. Нас возьмите с собой. Мы пригодимся там. Подкармливать вас будем. Они сами найдут корм. Ну давайте, счастливо, до следующего года. Я надеюсь, что мы увидимся с вами еще. Так, занял свою излюбленную позицию. Вот никого нет, никто не вернулся. Там не меньше десятка. Но самое интересное, вот смотрите, как облака несутся. Ветер сумасшедший просто. Вот, и я вижу только одного голубя из десятка. Вот я его поймал сейчас, его веду. Остальные все выше его, а это тоже вот приличная высота. Ну, падают, ребятушки, падают. Падают, мои хорошие. О, вот черный чиль. Ладно, сначала вот его. Да. О, поймал его. Вот, но он тут уже опустился на среднюю. А, еще. Вау, ребята, смотрите, камень летит. Я же говорю, что там еще не меньше 5. Вот это да. Вот это да. Красавец. Упали, ребятушки. Откуда-то? 3, 5, да, 5. О, поймал. Поймал. Хотя бы одного веду. Угу. Вот еще одного поймал. Ну, все, вот на среднюю высоту уже опустились.
Да, ветер быстро опускается, смотри-ка. Ну ладно, все возвращаются. Я просчитался немножко. Думал 10, да? 11 всего. 5 село. Сейчас 6 сел. И вот пятерочка опускается. 11 штук. Хотя я тоже считал так. Не очень точно. Может еще кто-то болтается. Вот они. Четверочка. Угу. Там черный чиль еще наверху. Сейчас заснимем, как ребятки опускаются. Так, головатый, чубатый, белый, два белых и черный чиль. Кресло мое тут ломается. Так, садимся. Вот два белых. Угу. Ну, в них я не сомневался. А это не белый, это перый. Так. И вот это. Ага. С зеленым родовым. Так, и вот черный чель. Вот он. А, нет, бурый. Ага. Это бурый чель. Ну, ветер вот такой. Ветер по-другому не сесть просто. Вот смотрите, что творит. Какая стремительность, а? Просто фантастика. Тоже вот я говорил уже в ролике, наверное, я опубликую этот кусок, эту часть своего разговора. Так, вот, значит, голубь краснохвостый. Вот он. Вот. Вот он. Вот. Вот он. Вот. Это из под голубей моего приятеля Феди из Петродворца. Это выводок прошлого года. В прошлом году он вообще не летал. Лишь только потому, что у него родители сохранились, кстати, здесь же у меня. Вот. Лишь только потому, что у него отличные родители, вот, я его оставил на этот год. А в этом году он полетел как надо. Вот. Поэтому это к разговору о том, что у кого терпения не хватает, и в пылу эмоций, когда голубь не оправдывает ожидания своего хозяина, или бошку рвут, или там просто, как один мне пишет в Одноклассниках, я собаки своей скармливаю голубей. Ну, я не знаю. Кто-то в командировку отправляет за десятки километров. Вот. Все по-разному. Избавляются, по их мнению, от плохой птицы. Но вот плохая птица — это понятие тоже относительное. Вот нам хочется, чтобы вот сразу все вот ты, значит, получил, и месячный пескун у тебя уже полетел. Все, он уже в небесах, по 5-6 часов летает, все, вот хочется вот так. Но не всегда так в силу определенных условий получается.
Голубятники опытные, с умом они всегда пытаются трезво оценить и внутренние факторы, и внешние факторы, и содержание самой птицы, и кормление, и уход, и много других там, и возможные какие-то болезни, вот, и наличие или отсутствие кормовых каких-то добавок, там, минералов там, и так дальше. Так, и линька, и чего только нет, да, и погодные условия, и все. Вот, и короткий летный сезон в зависимости от географии и местоположения голубятни. Вот у нас сезон короткий очень. Порой не успеваешь даже всю птицу выгонять как надо. И уже зима катит в глаза. Зимой я при хорошей погоде я поднимаю, но я уже всю стаю я не подниму никогда в зимних условиях, потому что это бесполезно. Поскольку в небе сейчас, вот даже сейчас, октябрь месяц, кроме голубей, еще много-много разной птицы. Зимой только голуби. Все. Ястреб моментально реагирует и с лесу, и не один, и начинают гоняться. Ну, что это за лед? Когда птица просто в шоке, в страхе, в диком шарахается от хищника. А ты наблюдаешь всю эту картину. Какое удовольствие получает голубятник от этого, я не знаю. Кроме только одного, что он везде говорит о том, что он такой молодец и гоняет круглый сезон голубей. Ну, пусть будет он молодец. Поэтому, если хорошая зимняя погода, ясная, да, я выпущу несколько штук, погоняю, посмотрю, что получится. Как правило, получается именно то, что я сейчас сказал. Сразу прилетает ястреб и давай гоняться за моими голубями. Но тем не менее, хочется посмотреть птицу в небе и в зимний период. Поэтому у всех по-разному. Так, все. Вот, как. Ну вот я же говорил, что 4-го я вроде бы видел. Вон, 4-го утащила, оказывается. Никто на крыше не отсиживался. Так, это-то кто хоть? Я тоже вижу, что это не белая. Да, похоже тоже. Это же чубатая шейка. По второму розу, похоже, она решила полетать. Так и не пойму, кто это пока. Вот посадка моих голубей в ветер.
Сейчас опять пытается. Ветер сильный, порывистый. Все, я понял, кто это. А я не мог понять, думаю, ну кто это так наяривает. Вот, а это перая голубочка. Вот чилька, я ее не могу назвать. Она такая мазаная. Вот, перая, будем так говорить. Вот, с желтой головкой. Вот она такая симпатичная. Один раз только со стаи она ушла в точку. Вот, где-то у меня это зафиксировано. И все, и больше она не отличалась. Предпочитала отсиживаться. Мне вот это не очень нравится. Ну, посмотрим, понаблюдаем. До декабря месяца еще просто уйма времени. Что произойдет еще с голубями до декабря, неизвестно. Пандемия просто косит сейчас. И с голубями проблемы, и с людьми проблема. Вот этого соседа уже нет. На днях умер от коронавируса. Вот. Эта соседка в реанимации сейчас. Тоже корона. В общем, кошмар какой-то. Скоро вообще опустеет вся территория. Я в прошлом году переболел. Почти год назад, в декабре болел очень сильно. За этот год дважды я брал анализ крови на наличие антител. Вот. Показатели очень высокие, поэтому я пока не прививаюсь. В декабре снова буду проверять. В принципе, народ прививается для того, чтобы сформировать в организме антитела. Они у меня сейчас есть в большом количестве. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Еще раз тьфу-тьфу-тьфу. Это вообще прививаться надо. Вот соседи заболели, потому что ни тот, ни другой не были привиты. Вот, пожалуйста. Трагический исход. Ну ладно, это уже лирика. К голубям это дело не относится. Хотя у голубей свои болезни. И в этом году вот просто как-то мне, можно сказать, повезло, поскольку не было у меня болезней вообще по голубям. Вообще. Хотя и прошлые годы то же самое особо не выделялись. Вот. Но прежде всего профилактика. Это хороший корм, это постоянные витамины. Я их пропаиваю витаминами. Чиктоник, гомовит, витанит. Вот. Это минералка, обязательно минералка, бета. Вот. Я выписываю минералку из Москвы. В Питере у нас она, московская, та же московская, только с большой наценкой. А я напрямую получаю, получается дешевле намного. Минералку выписываю немецкую, где-то там порядка 20 компонентов в ней. Вот. Это содержание, чистота в голубятне. Вот. Мне кажется, что вот это вот все. Вот. Единственное, что у меня было, это вдруг голуби за это, как в народе говорят, стали лить или задрещали.
там по-разному выражает, называет этот термин, но все прекрасно понимают, да, когда у голубей понос жидкий идет, вот, помет или вообще как вода льется. Вот такого у меня не было, но вижу, что был жидкий. Я, естественно, пропоил их нефулином. Нефулин очень хорошая вещь. Но, к сожалению, у нас запрещено в России теперь производство нефулина, поэтому через Ростов-на-Дону я получаю нефулин для голубей. Вот, пропоил нефулином, все, вообще, помет идеальный. Так что и всем желаю, голубятникам, чтобы у них не было никаких болезней.